Как написать жалобу в прокуратуру? Обращения рассматриваются в порядке и сроки, предусмотренные инструкцией о порядке рассмотрения обращений и приема граждан в органах прокуратуры Российской Федерации, утвержденный приказом Генпрокуратуры России от 30 января 2013 года номер 45, далее инструкция, а также федеральным законом от 2 мая 2006 года номер 59 ФЗ о порядке рассмотрения обращений граждан Российской Федерации, далее закон о порядке рассмотрения обращений граждан. Какой-либо утвержденной формы обращения в органы прокуратуры не существует, поэтому составляется оно в произвольной форме. Тем не менее, даже если подается онлайн-документ, он должен быть составлен по определенным правилам, иначе можно получить отказ. Если текст обращения не позволит определить суть жалобы, предложения или заявления, то ответ на него не дадут. И на рассмотрение в органы власти не направят, о чем в течение 7 дней со дня регистрации обращения будет сообщено заявителю, абзац 3 пункт 2.9 инструкции. Также не приведет к желаемому результату и останется без ответа письменное обращение, которое не будет поддаваться прочтению, пункт 2.11 инструкции. Согласно пункту 2.8 инструкции, статьи 7 Закона о порядке рассмотрения обращений граждана, в просьбе необходимо указать государственный орган, в который направляется жалоба или заявление, либо фамилию, имя, отчество, занимаемую должность должностного лица. ФО. Заявителя. Почтовый адрес, по которому должен быть направлен ответ. Дату обращения и личную подпись. Изложить суть вопроса и предоставить всю информацию, достаточную для разрешения обращения. Приложить копии документов, подтверждающих содержание жалобы или заявления. При подаче электронного документа автор должен указать свою фамилию, имя, отчество и адрес электронной почты, на который нужно направить ответ. Гражданин также вправе приложить необходимые материалы в электронной форме. Устное обращение в надзорные органы, как и заявленное в иной форме, непременно должно содержать информацию о нарушениях законодательства, охраняемых законом прав, свобод и интересов человека и гражданина, интересов общества и государства. Устное обращение обычно излагается при личном приеме, пункт 2.1 инструкции. Важно помнить о том, что при подаче в органы прокуратуры сообщений о преступлениях они не разрешаются данными органами. В случае направления таких сообщений они передаются в компетентный орган, уполномоченный их рассматривать, пункт 1.2 приказа Генпрокуратуры РФ от 27 декабря 2007 года номер 212, пункт 2.2 инструкции. Жалоба, заявление, предложение или ходатайство должны быть изложены деловым языком. Вне зависимости от деталей произошедшего лучше избегать излишних эмоций. Текст нужно составить как можно более лаконично, но при этом по максимуму наполнить его фактами. Необходимо избегать указания недостоверной информации. Если ложь вскроется, автор может быть привлечен к ответственности. И, конечно же, обращение не должно содержать оскорбительные выражения или нецензурную брань.